нервозный и, конечно же, тяжелый. Но надо отдать должное не Тернополь. В принципе, команда мне очень понравилась. Хорошая команда, боевитая. Да и, скажем, мастерства у них достаточно. Одно только непонятно, почему они не занимают такую позицию в турнирной таблице. А что касается игры, я считаю, что игра закономерно закончилась 1-1. Хотя в конце нам поставили 11-метровый, но я даже до сих пор не знаю за что. Разговаривал с Тарасенко Олегом, он сказал, что мяч ему попал в грудь, а не в руку. Ну, в принципе, очко нам в копилку. Еще раз повторю, что концовка нервозная, тяжелая. Сейчас принимаем зирку лидера, так что все еще впереди. Большое спасибо нашим болельщикам, что приехали, нас поддержали. Хотелось бы 21 числа, чтобы все-таки пришли на стадион. Я думаю, что мы дадим бой Кировограду. А Тернополю удачи и успехов. И я думаю, что все у них получится. И то место, которое они сейчас занимают, это не их место. Они должны быть гораздо выше я не скажу, что он так на остальных заболеваниях. Ну, тот, кто играет в ваш кавалер, пришел в баскетбол. Ну, наверное, начало такого. Он играет там баскетбол, волейбол, но не... футбол. А царит реально, бац, скажет, 44-й номер это по стальной Я в курсе дела. Мы команду тщательно изучали и, честно скажу, последние игры заставляют уважать вас, то есть команду. Молодцы, ребята, стараются получается, не получается, но упрекнуть никого нельзя в самоотдаче. И, конечно же, достаточно исполнителей хорошего качества, уровня. Шабин, ласка, Игорь Михайлович, по полю питания с хлопцами говорили, что тяжкое поле было, перебудовали игру ну, на рахунок Ну, насколько оно вплинуло на грубо? Это поле для всех одинаковое, по большому счету. Может, просто они чаще здесь играют, но для нас поле тяжелое. Тяжелое, мы вчера на предыгровой почувствовали. Поэтому я не думаю, что это причина, там, что мы не забрали очки. Это Тернополю надо отдать должное. Они старались сегодня не огорчить своих болельщиков. По горячих следах, кого из черкасских гравцей? Ой, я никого не хочу выделять. В принципе, я ребятам сказал, мы можем добиться результата только за счет поддержки друг друга. В Тернополе отметил бы, конечно, Волошиновича, хороший футболист, очень хорошего качества. И Бочкур, и Яневич. Ну, в принципе, все ребята азарки. Не знаю, забыл 15 номеров, фамилию тоже хороший мальчик. Ухарю, Андрей, вы не Не, ну все, я честно говорю, не привя душой скажу, что команда у вас крепкая. А я ваш пан Мединский. Ой, если бы Мединский играл, не в обиду вам, мы бы и Тернополя не проиграли, и сегодня бы выиграли. Я, я вам... не видно, а потому я здоровье его. Здоровье хорошее. Уже тренируется, но не в общей группе конечно, большая потеря Игорь Мединский, но ну, ничего, это футбол, никто от травм не а застрахован.